Айнерс ну, Багаскис, наставник баскетбольного клуба «Будивальных». были такие опасания перед этой игрой, потому что все эмоции оставили там в Литве, там все-таки большая цена была той игры, и условно нас ждал соперник, который все-таки ниже в таблицы находится, но, как я говорил уже перед игрой, что это ничего не значит. Соперник там не находится, я честно, у меня нет времени вникать, почему они там находятся, где находятся, у нас есть свои проблемы. И очень опасный соперник, очень опытная, грамотная команда, которая умеет использовать ошибки соперника. И, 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 и по большому оправдал все, что я думал. Мы были вялые перед игрой, без эмоций таких, без такой обоснованной агрессивности. Мы играли типа как, ну давай, если вам удачно забейте, мы забьем 100%. И Защита была хорошая, все-таки очередная игра, в которой мы не пропускаем 70 очков. Для меня есть такая норма, если команда и удастся 70 очков меньше, то это уже хорошая защита. И просто хромало нападение. Когда в втором тайме обос... мы начали играть маленькой пятеркой, такой резкой, быстрой, удалось несколько раз отбиться от за... защиты, как говорят, сыграть от защиты. Вышли там 10 очков вперед, и потом уже вопрос техники только был в конце игры. Вот и все. В свете того, что команда вышла в следующий раунд Еврокубка, не планируется еще усиление? У нас есть только пять мест для генера. Перед сезоном мы говорили, что может быть у нас будет 6. Пока нет. Я ничего сейчас пока об этом не знаю. Знаете, мы только вчера приехали, сегодня играли. Мы у нас мы не тренируемся. Мы как настоящие профессионалы только играем. Да. Я хотел поблагодарить ребят за за профессионализм, который проявили там в Литве и здесь, потому что условно, хоть мы ехали в Литву, у нас был довольно такой большой хандекап. мы уже на ну, условно были там, если надо было там сделать, то чтобы сыграть свою игру, были минимум вторые, то мы просто показали профессионализм, мы выиграли ту игру, сегодня все-таки хоть как-никак, но на втором тайме показали, что умеем играть, да, и будет усиление, будет, вы еще первый узнаете всегда об этом, все пытания.